Жив немного на море, я еще больше полюбила природу. И сейчас хочу рассказать стих об этом. Дом мой зеленый лес, трава моя постель. Если дожди с небес, я ухожу под ель. Слушаю шум воды, шорох дубовых рощ. Если захочешь ты, вряд ли меня найдешь. Мне хорошо среди птиц, диких моих зверей. Я устаю от лиц, с возрастом все быстрее. Счастье мне у песков, слушать ночной прибой. Мне хорошо без слов, выдуманных тобой. Значит, что далека встреча у нас. И где? В городе мне тоска, страшно среди людей.